Всем привет! Добро пожаловать на канал, где обычный парень с микроскопом устраивает необычные эксперименты. Сегодня у нас новый тест. Будем проверять, сможет ли 5% нашатырный спирт убить клеща демодекса. Но сразу важное предупреждение. Я не врач, я не дерматолог, я вообще обычный парень, который обожает смотреть микроскоп. Все, что вы здесь увидите, это чистый эксперимент и ни в коем случае не руководство к действию. Если у вас проблемы с кожей, пожалуйста, обращайтесь к профессионалам. Поддержите канал подпиской и колокольчиком. Это реально помогает развивать канал и делать еще больше таких интересных тестов. Спасибо вам за это огромное. Сегодняшнее видео – это продолжение нашей серии тестов с нашатырным спиртом. Мы уже пробовали 10% спирт. Он убивал клещей быстро и уверенно. Теперь 5%. А дальше в следующих видео мы будем снижать концентрацию до 2%, потом до 1% и так далее, чтобы найти ту самую минимальную дозу, при котором демодекс еще погибнет. Может быть, мы так определим безопасную концентрацию для кожи, а может быть и нет, проверим. Коротко, но ярко о нашатырке. Нашатырный спирт – это не что иное, как водный раствор аммиака. Это очень мощный раздражитель. Даже при кратном контакте его пары резко действуют на слизистые оболочки глаза, носа и дыхательных путей. А запах, о да, запах такой резкий и насыщенный, что кажется, будто мозг на мгновение закипает. Почему это важно для нашего эксперимента? Нашатырь обладает способностью быстро испаряться, распространяя вокруг себя плотное облако аммиачных паров. И даже если раствор кажется всего лишь 5%, его испарение достаточно агрессивно, чтобы нанести смертельный урон таким крошечным существам, как клещ демодекс. Пары аммиака действуют сразу на несколько направлений. Они буквально вытягивают влагу из тела, вызывая быстрое обезвоживание. Одновременно аммиак вступает в химическую реакцию с тканями, провоцируя ожоги на микроскопическом уровне. Для микроскопического организма, у которого нет никакой защиты от подобного двойного удара, это равносильно смертельному приговору. Вот почему даже относительно слабый 5% раствор становится смертельным оружием против демодекса. Приступаем к подготовке. Беру скотч, аккуратно клею его себе на лоб ради науки. И вот результат. Под микроскопом появляется целая команда. 6 живых клещей. 1 экземпляр Demodex brevis. Коренастый коротышка, предпочитающий жить в сальных железах. 5 остальных Demodex folliculorum. Более стройные и подвижные, обитатели волосяных фолликулов. Все 6 живые, бодрые, активные. И самое главное, абсолютно готовы к нашему сегодняшнему эксперименту. А теперь давайте познакомимся с каждым из них поближе. По очереди разберем, кто есть кто. Первый участник – ленивец. Этот парень явно не спешит никуда. Лежит себе спокойно, почти не двигается. Но если внимательно присмотреться, внутри него что-то шевелится и бурлит. А еще потихоньку шевелит ртом. Представляете, прямо сейчас он неторопливо поедает мой кожный жир. Аппетит что надо. Пора вмешаться. Беру каплю нашатыря, пытаюсь аккуратно добавить и, конечно, попадаю мимо. Ну что ж, бывает. На самом деле даже лучше. Клещ оказался окруженным облаком паров. Запускаем таймер, считаем. 1 минута, 2, 3. Проходит около 4 минут и все. Demodex brevis погиб. Для верности тыкаем его иголкой. Как всегда, немного кривовато. Но главное, что результат очевиден. Тушка лопается. И ошметки красиво расплываются под микроскопом. Настоящая микроскопическая красота. Второй участник – боец с кривым хвостом. Этот клещ явно был полон энергии. Бодренький, активный. Правда, хвост у него какой-то кривоватый. Но кто мы такие, чтобы судить? Настроение у бойца отличное. Пришло время испытания. Аккуратно добавляем каплю нашатыря. Реакция молниеносная. Замер мгновенно, словно выключили рубильник. Хотя, если хорошенько приглядеться, внутри он еще шевелился примерно 2 минуты. Видимо, боролся до последнего.
Пора переходить к следующему этапу. Иголка в бой. Попасть по такому малышу задача не из легких, но я старался как мог. Немного подпортили ему форму, зато все ради науки. Теперь у нас еще одно доказательство, что нашатырные пары шутка серьезная. Третий участник – позер. Этот клещ среднего размера оказался очень активным. Едва попал под объектив, сразу начал красоваться, будто позирует для фотосессий. Но, увы, от нашатырных паров не укрыться. А аккуратно добавляем каплю раствора рядом. Клещ борется изо всех сил, но через 4 минуты все заканчивается. Он стойко держался до последнего вздоха. Переходим к финальной проверке. Прокалываем иголкой. Результат интересный. Хвостик сразу отвалился в сторону, а вокруг рассыпались мелкие горошки, возможно, остатки его тканей. Если внимательно всмотреться в переднюю часть тела, можно заметить брауновское движение. Крошечные частицы еще какое-то время хаотично шевелятся. Последние признаки на микроуровне. Четвертый боец – живчик без сюрпризов. На старте этот клещ выглядел вполне нормально, живой, бодрый, но без каких-то особых фишек. Обычный представитель своего рода. Пора переходить к испытанию. Добавляем каплю нашатыря, и сразу видно, тело моментально замирает. Еще через 2 минуты внутри клеща тоже все останавливается окончательно. Дальше операция иголкой. Первый тычок, конечно же, мимо. Ну а как иначе, уже традиция. Со второго раза все получилось. Раздавил клеща, и содержимое эффективно вылилось наружу. Под микроскопом можно отлично рассмотреть, как выглядят его внутренности. Прямо как иллюстрация в учебнике по биологии. Живая наглядность для всех любителей микромира. Пятый клещ – очередной бодрый боец. Снова представитель вида Demodex folliculorum. На первый взгляд живой, активный и готов к испытанию. Действуем по отработанному сценарию. Добавляем каплю нашатыря, и снова мгновенная остановка. Через 2 минуты внутри клеща окончательно затихает вся жизнь. Пора переходить к хирургии. На этот раз я попал иголкой с первого раза. Ура! Хотя внутренности особо не растекались, зато, кажется, получилось аккуратно располовинить клеща. Под микроскопом видно, как его тело делится на 2 симметричные части, почти как по учебнику анатомии. Шестой клещ. Этот парень бодрый, стандартный, без особенностей. Типичный представитель Demodex общества. Добавляю каплю нашатыря, и он тут же замер, как будто поставил игру на паузу. Реакция моментальная. Берусь за иголку, с полным энтузиазмом начинаю тыкать. И протыкаю не только клеща, но, кажется, еще и половину стекла. Экран покрывается царапинами, все блестит и искажает. Клещ исчезает. То ли испарился, то ли я его случайно телепортировал. Но я не сдаюсь. Присматриваюсь сквозь хаос, и среди этих царапин все же замечаю еле заметное брауновское движение. Значит, я его так и не упустил. Просто размазал так хорошо, что остались лишь молекулы. Победа? Ну, почти, но для науки сойдет за триумф. Почему 5% нашатырный спирт все равно убивает клещей Demodex? Даже при такой относительно низкой концентрации пары аммиака оказываются невероятно агрессивными. Они буквально прожигают окружающую среду, создавая условия, в которых клещ просто не способен выжить. Механизм воздействия напоминает сразу 2 атаки. С одной стороны быстрое обезвоживание клеток, а с другой мощный химический ожог. Для крошечного организма, у которого нет защиты от таких экстремальных условий, это смертельный удар. Учитывая крошечные размеры клеща, ему попросту не хватает ресурсов, чтобы бороться с такой нагрузкой. Ни кожи, ни внутренней системы защиты. Даже если внешне он какое-то время шевелится, процессы разрушения уже идут полным ходом внутри. И даже если смерть наступает не мгновенно, пары нашатыря за несколько минут доводят дело до конца. Видели сами, сначала замирает движение тела, потом прекращаются внутренние процессы. И все, клещ погиб. А вот теперь главный вопрос. На какой минимальной концентрации нашатырного спирта клещ наконец-то сможет выжить?
3%, 2%, 1% или еще меньше. Уже в следующем видео мы устроим новый эксперимент с 2% нашатырным спиртом. Подписывайтесь на канал и обязательно жмите на колокольчик, чтобы не пропустить продолжение этой серии экспериментов. Нам еще предстоит найти ту тонкую грань, на которой Demodex сможет уцелеть. И еще раз напоминаю, не нужно наносить нашатырный спирт на себе, это может быть опасно. Если есть проблемы с кожей, идите к специалисту. Спасибо, что посмотрели, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, так вы поможете развитию канала. И пишите в комментариях, в чем еще можно искупать клещей Demodex для новых тестов. До встречи в новых экспериментах под микроскопом.